Волосся один із важливих індикаторів стану здоров'я людини з появою будь-яких проблем в організмі людини. Волосся одразу ж на це реагує. Проявляється це по-різному: волосся може стати ламким, втратити блиск і об'єм, починає двоїтись або випадати. Всі ці ознаки говорять, що необхідно звернутись до фахівця для з'ясування причин цієї проблеми та своєчасного усунення їх. Причин дуже багато: це і неправильне харчування, і постійні стреси, а також ходіння в холодну пору року. Без головного убору. У цих випадках вам необхідна допомога спеціаліста-трихолога, який виявить причини випадіння волосся та призначить відповідне лікування. І сьогодні нам у цьому допоможе керівник студії краси, трихолог, член Євразійського союзу трихологів Світлана Ліпанова. Світлана одна із небагатьох перекорів Житомира, яка проходила навчання у Київській клініці здорового волосся, і є спеціалістом-трихологом. Своєю улюбленою справою. Світлана займається вже більше 15 років і досягла чималих успіхів, має безліч грамот та сертифікатів і постійно підвищує свої професійні навички. Пані Світлана, отже, що таке трихологія? Трихология с перевода из греческого. Триха это волос, и логия это лечение. То есть наука о лечении заболеваний волос и кожи головы. Довольно распространенная сегодня проблема это проблема с выпадением, отсечением, проблема с заболеванием кожи головы, особенно в период весны. И очень часто на сегодняшний день идут люди, обращаются в первую очередь, естественно, не в аптеку, а приходят к нам, обращаются к парикмахерам, к своим мастерам. С этой проблемой люди, люди многих профессий испытывают эту проблему. Поэтому мы всегда рады, что мы можем чем-то подсказать, что-то помочь. Поэтому клиент может не только в домашних условиях, конечно, помочь себе, но и также обратиться к специалисту, который даст ему правильные рекомендации, подберет правильное лечение. Паня Светлана, до вашей компетенции входит компьютерная диагностика. Что целом, это за понятие, и как оно застосовується? Компьютерная диагностика предполагает себе определение причины выпадения. Это самое важное. Но когда клиент приходит первично, он всегда еще сам не знает, или это выпадение, или отсечение. И, конечно, самое первое, что мы помогаем ему определить, или уйдет выпадение волос, или, возможно, это отсечение волос, потому что от этого зависит непосредственно лечение волос. Конечно, отсечение проблема более мелкая, и с ним легко справиться, легко определить. Это когда волосы отсекаются по каким-то неправильным воздействиям. Возможно, это неправильный уход дома, возможно, это химический термическое воздействие. С этим клиент еще может справиться дома, но вот с проблемами выпадения это достаточно сложно в домашних условиях. Проблемы выпадения очень много, но так, чтобы вам легче было понять, мы скажем о двух. Это симптоматическое и гормональное. То есть любой симптом может привести к тому, что может произойти выпадение волос. От, от хронической усталости до стресса, от неправильного питания и образа жизни до каких-то хронических заболеваний. Симптомов очень много. Лечение недостаточно сложное, главное его правильно определить. Гормональное выпадение немножечко уже посложнее, но мы активно с ним боремся, активно помогаем клиенту. Гормональное выпадение может тоже предполагать не только генетический процесс, но может вызвать какими-то заболеваниями. Поэтому в случае необходимости мы отправляем пациента к дополнительному врачу. И когда у нас уже собран анамнез, мы производим компьютерную диагностику волос. Это предполагает себе луковицу, которую мы берем на анализ, смотрим фолликулы волоса, и уже видя дистрофию луковичного аппарата, можем определить, что возможно это гормональное выпадение. В этом случае назначается одно лечение. Если это симптоматическое выпадение, это уже более комплексное лечение лечение которое производится непосредственно у нас в кабинете и возможно продолжается дома конечно мы можем дать какие-то гарантии клиенту потому что проблема распространена проблема с которой нужно бороться на сегодняшний день много препаратов которые могут в этом помочь главное клиенту разобраться в том что именно вызвало выпадение волос и компьютерная диагностика может этому помочь Проводим компьютерную диагностику волос и кожи головы. Сейчас мы можем посмотреть кожный покров, смотрим, есть ли какие-то изменения липидного слоя. В этом случае мы всегда можем что-то порекомендовать, если у клиента есть перхоть, сиборея, определить, жирная ли это сиборея или сухая, определить причину и, естественно, комплексно назначить лечение. Просматриваем кожу головы. Кожа головы чистая, делаем диагностику. Правильно подобранный шампунь, маска, никаких изменений кожного покрова увидеть устья фолликул. Вот у нас по 2-3 волосинки, да, растет вот рядом молодой волос, произрастает. Это не значит о том, что один корень у волоса. Три корня просто из одного устья фолликула выходят. Есть хороший прирост новых волос. Устья не воспалены, кожа здоровая. Полностью сохранен липидный слой кожи головы. Нету повышенной жирности. Скажем, такая идеальная кожа головы. Хорошо видны кровеносные сосуды. Для того чтобы правильно определить выпадение или это гормональное и симптоматическое, нам нужно взять на анализ фолликул волоса и увидеть, есть ли дистрофия в луковичном аппарате или нет. Тогда мы точно сможем сказать, какое лечение, как и какие наши действия потом. Немножечко терпения. Смотрим фолликул волоса, не изменен, ровный волосяной мешочек. Двигаемся дальше. Вот корень волоса. Он, естественно, как минимум должен быть в 5 раз больше, чем ствол волоса. Вот ствол волоса, заключенный волосяной мешочек и корневая система. Здесь нету дистрофии, хорошая корневая система что это такая процедура? 150 гривен стоит наша диагностика волос. Повторная это 80. Пане Светлана, как долго тривает ликувание волосся саме за цеей Клиент долгое время пытается что-то сделать сам. Вот это происходит очень и очень долго. Не разобравшись, он покупает много препаратов, которые ему совершенно не нужны. Возможно, это даже препараты, которые могут, могут дать и отрицательный эффект. Очень часто аптека не может точно по типу кожи, по типу заболеваний подобрать непосредственно нужный ему препарат. И, конечно, когда произведена компьютерная диагностика и установлена не непосредственно точная причина, лечение будет происходить намного быстрее. Где-то мы всегда даем гарантию до 20 дней. Через 20 дней клиент может прийти на повторную компьютерную диагностику. Мы видим первые результаты, возможно, что-то добавим, возможно, этого вполне хватит. Ну а потом, конечно, расскажем и объясним, как дальше ему заботиться о своих волосах дома. За окном весна, и самый в цей период очень часто встречаются хворобы шкиры головы, какие выныбают и как их уникнуть? Это постоянные стандартные симптоматические проблемы, как раздражение кожи головы, повышенная жирность кожи головы или, наоборот, сухость кожи головы. То этого вполне клиент может сделать все и дома. Главное правильно ухаживать за кожей головы определить, или это жирная кожа головы или сухая. Жирная кожа головы требует постоянного очищения. Те, це може бути агресивна для ваших волос. Лучше всього обратитесь к вашему специалисту. Пані Светлана, які рекомендації ви дасте глядачам нашого каналу, аби їхнє волосся завжди було здоровим та сяяло? Ну, вы знаете, наверное, самая большая рекомендация – это любить свои волосы. Вот если вы будете их любить, они тогда будут обязательно вам благодарны. Любите свои волосы, не позволяйте с ними относиться агрессивно к ним, относитесь сами к ним достаточно ласково, умейте правильно подбирать шампунь, маску, кондиционер, все по типу волос. То есть всего лишь навсего, когда вы приходите в магазин или покупаете это в профессиональном магазине, читайте инструкцию, спрашивайте консультацию, сами, возможно, что-то постарайтесь сделать для вас волос в домашних условиях, возможно, это будет дополнительная маска или время дополнительного воздействия. На сегодняшний день очень огромный выбор восстановительных процедур, поэтому вы всегда можете обратиться к своему специалисту, и он вам очень многое, что может порекомендовать, потому что он вам сможет подобрать непосредственно по типу ваших волос. Вы, наверное, все слышали и ламинирование, и биоламинирование, и многие виды восстановительных процедур на сегодняшний день достаточно распространены в салонах красоты, поэтому всегда можно обратиться к специалисту для более интенсивного воздействия. Но в домашних условиях тоже не забывайте про волосы, потому что идет лето, за ними нужно ухаживать, поэтому всегда можно использовать шампуни, маски, кондиционеры, которые идут защитой от солнца. Помните это.